Заговор в Таджикистане или прогрессирующий маразм Рахмона. Досмотрите это видео до конца, и вы узнаете, кто опять оказался за решеткой ни за что. Подписывайтесь на наше обновление, чтобы всегда оставаться в курсе событий. Суд столичного района Исмаили Самани приговорил 38-летнего Асрариддина Розикова, сына одного из осужденных лидеров запрещенной в Республике Таджикистан партии Исламского Возрождения Забайдула Розика, к 5 годам заключения. Об этом сообщили родственники осужденного. В суде района Самани сказали, что процесс проходил за закрытыми дверями, поэтому отказались предоставить какие-либо подробности. Ризагул Розикова, мать Асрариддина, сообщила, что родные их не пустили в зал судебного заседания на оглашение приговора. «Мой сын несправедливо осужден. Мы не могли нанять даже адвоката. Был ли у него государственный адвокат, я не знаю. Нам не разрешили присутствовать на процессе», сетует она. Хисомиддин Розиков, брат Асрариддина, считает, что задержание – это попытка оказать давление на их отца. Осведомленный источник сказал, что приговор суда был оглашен 18 декабря. По его словам, вместе с Асрариддином на скамье подсудимых сидели еще 2 человек, их осудили к 6 годам заключения. Их имена не разглашаются. Власти хотели, чтобы брат тоже записал обращение, порочащее партию, и объявил ее террористической. Асрариддин категорически отказался это делать, и вот уже 4 дня, как его задержали представители Комитета национальной безопасности. Асрариддина Розикова задержали в июне этого года по пути на работу. Сын осужденного оппозиционера торговал детской одеждой на столичном рынке Карвон. Генпрокуратура Таджикистана сообщила в сентябре этого года, что Асрариддин Розиков обвиняется в организации деятельности политических партий, общественного или религиозного объединения, либо иной организации, в отношении которых судом принято вступившее в законную силу решение о ликвидации или запрете их деятельности в связи с осуществлением экстремистской деятельности. Как вы относитесь к такому обвинению? Ведь человек просто работал на рынке. Не прогрессирует ли маразм Рахмона просто с космической скоростью? Возможно, власти считают, что против них в стране какой-то заговор? Напишите нам, пожалуйста, в комментарии. По словам правозащитника Human Rights Foundation Виктории Надеждиной, слежка, допросы и безосновательные задержания на несколько суток – обычное дело. В случае с Асрариддином мы опять видим такой пример. Международная правозащитная организация Human Rights Watch потребовала от властей Таджикистана незамедлительно освободить Асрариддина Розикова, провести служебное расследование и наказать арестовавших его лиц. Причин для ареста Асрариддина у властей не было, уверяют члены семьи оппозиционера. По данным международных правозащитных организаций, родственников политзаключенных систематически запугивают власти. Они не исключают, что против ареста давление на Зубайдула Розика, который отказался выступить по телевидению с осуждением руководства исламской партии. 76-летний Зубайдула Розик был задержан осенью 2015 года наряду с другими членами руководства, которых власти обвинили в соучастии в попытке военного переворота под руководством бывшего замминистра обороны Таджикистана Абдухалима Назарзода. В 2016 году Розик был приговорен к 25 годам лишения свободы. Теперь власти решили расправиться с родственниками этих людей. Видимо, боятся повтора этой истории. Как вы считаете? Напишите нам, пожалуйста, в комментарии. У нас на этом все. Цените наше видео подпиской и лайком. До скорой встречи.